Тирион. Тирион. Ну, погрейтесь. Попробуйте козленка. Увидишь своих богов, скажи им, Шага, сын Дольфа, из каменных воронов прислал тебя. Я Тирион, сын Тайвина из Ланнистеров. Как хочешь умереть, Тирион, сын Тайвина? В своей постели, в 80. Напившись вина и с девкой на члене. Возьмите полумужа, пусть пляшет для детей. Второго убить.